А теперь давайте перейдем к следующему пункту. Это пункт 30. И я думаю, то, что помимо того, то, что зачитает его Сергей, я думаю, что он его и откомментирует. Статья 30 Конституции Российской Федерации. Первое. Каждый имеет право на объединение, включая право создавать профессиональные союзы для защиты своих интересов. Свобода деятельности общественных объединений гарантируется. Второе. Никто не может быть принужден к вступлению в какие-либо объединения или пребыванию в них. Ну, давайте по первому пункту. Так как мы поняли, что каждый это человек и гражданин, имеет право на объединение, включая право создавать именно профессиональные союзы для защиты своих интересов. Знаете, когда меня спрашивают, какие ваши цели как профсоюза, профессиональные союзы, я всегда говорю, что профессиональные союзы создаются с единственной целью. Это защита интересов участников данной организации. Любых интересов. Прошу заметить, в Конституции нет ограничения вашим интересам. Это социальные, бытовые, культурные, религиозные. Любые ваши интересы, как участников профсоюза, защищаются профсоюзом. Никто не вовлекается в профсоюз. Это его личный выбор, вступать, не вступать. И никто не удерживается в профсоюзе. У вас всегда есть выбор оставаться в профсоюзе или написать заявление и сказать: все, всем спасибо, всем пока, я пошел. Никто вас не держит. Ну и никто вас не вовлекает. Это выбор, осознанный выбор человека для того, чтобы совместно, плечом к плечу, встать вместе друг с другом и защититься от беспредела, который творится. Вот я так могу прокомментировать. И это правильно. Ну, по-другому Тут никак, только все вместе. Мы читаем побуквенно и, соответственно, понимаем точно так же. Естественно. И когда мне говорят, это что, профсоюзы, это ж трудовые же только вопросы. Я говорю, кто вам такое рассказал? Вот здесь написано, говорю, открываем Конституцию. Конституция как раз обеспечивает что обязательства. каждый имеет право на объединение, включая право создавать профессиональные союзы. Кстати, единственная организация, о которой написано в Конституции. Право создавать профсоюзы для защиты своих интересов. Не клуб по интересам кошечек там, да, и защищать их интересы человека в обществе кошечек. Я не знаю, а вот именно профсоюзы прописаны в Конституции. И это сила, потому что на мировом уровне профсоюзы это очень сильная площадка. Ну, а теперь я вам предлагаю немножко развеяться после серьезной информации и немножко посмеяться. И для этого мы открываем статью 23, пункт 2. И вслед за ним статью 24, пункт 1. И все дружно улыбаемся и машем. Привет, Яровой? Конечно. Пункт 2, статья 23. Каждый имеет право на тайну переписки, телефонных переговоров, почтовых, телеграфных или иных сообщений. Ограничение этого права допускается только на основании судебного решения. Еще раз повторю, только на основании судебного решения. Я даже дополню, малость того, что судебное решение выносится в отношении одного человека. Группа лиц в данном случае может быть только предприятие. Но основополагающим, если мы касаемся частной жизни, то в отношении одного человека. И вот как раз статья 24, пункт 1, говорит, что сбор, хранение, использование и распространение информации о частной жизни лица без его согласия не допускается. Так и что у нас получается? То, что с приобретением статуса человека мы точно так же получаем и конфиденциальность своей переписки. Как бы ни хотелось. Ирина Анатольевна Яровая, просим вас, если вас не затруднит и у вас выдастся время, пожалуйста, перечитайте Конституцию Российской Федерации. В частности, эти две
маленькие статьи. И я думаю, ваше заключение и инициатива отпадут сами собой. Но помните еще одну вещь. За нарушение Конституции Российской Федерации все-таки у нас есть наказание. И в данном случае мы считаем то, что вы нарушили Конституцию Российской Федерации. У нас после Конституции Российской Федерации идет Уголовный кодекс же, да? Правильно. Там как раз расписано, каким образом и какие меры воздействия оказываются на нарушителей Конституции Российской Федерации как основополагающего документа. А уж тем более, когда это делает чиновник. Ну, в данном случае это является отягчающим, лишь отягчающей статьей, как ни странно. Да. В следующей программе, я думаю, мы более подробно об этом говорим, но в Конституции Российской Федерации есть статья 35. И данная статья – это прямая отсылка к нашим излюбленным судебным приставам. Статья 35. Первое. Право частной собственности охраняется законом. Второе. Каждый вправе иметь имущество в собственности, владеть, пользоваться и распоряжаться им как единолично, так и совместно с другими лицами. Никто не может быть лишен своего имущества иначе как по решению суда. Принудительное отчуждение имущества для государственных нужд может быть произведено только при условии предварительного и равноценного возмещения. Четвертое. Право наследования гарантируется. Так вот, если вдруг у вас есть задолженность по каким-либо налогам и тому подобное, то ваше имущество, которое судебные приставы описывают, с точки зрения, как мы понимаем по 35 статье Конституции, в интересах государства, а в данном случае бюджета, прописано достаточно четко, должно компенсироваться. Там не написано о том, что ваше имущество забирается в возмещение. Там прописано достаточно четко. Оно должно компенсироваться, если в данном случае изымается в бюджет или куда-либо. По-другому этот закон, к сожалению, не читается. Как-то я такое первый раз слышу. В каком Да ну? смысле? Да ну? К сожалению, Это такой вопрос, такой вот именно для программы нашей «Да ну». Так, У меня вызывает удивление. Да ладно. ну, написано же черным по белому Да. и в Конституции Российской Федерации. Никто не может быть лишен своего имущества, иначе как по решению суда. Это у первое. приставов обычно решение суда. Человек Это второй вопрос. может быть осужден судом официально созданным. Да, но это... Но у нас нету практически судов, которые официально созданы, потому что на каждый суд Сергей, должен пойми. быть федеральный закон о создании. Пойми одну простую вещь. Это настолько большая тема, то что я думаю, что ее имеет смысл вынести в отдельное голосование. Потому что голосование и... судебное дело производства и судебная практика точно так же. Это разговор, и я боюсь, даже не на одну программу. Ну, далеко не на одну программу. Поэтому... Если о человеке достаточно одной программы, да, тоже разъяснений Да, прав то и свобод. в данном случае только ваше голосование решит, будем мы разбирать этот вопрос или нет. Под роликом голосуем в комментариях, пишем комментарии. Нам интересно ваше мнение о нашей программе, о том, что бы вы хотели в дальнейших программах видеть, и по мере того, какие больше число, скажем, таких проголосовавших людей, написавших комментарии, что именно хотят увидеть, да, с тех, наверное, программы будем начинать, потому что они более актуальны, получается, на сегодняшний момент. Да, конечно. Ну, а теперь у меня предложение даже не сколько к нашим зрителям, а сколько к госаппарату. Если вас не затруднит, и я надеюсь, для проверки моих слов, вы спокойно откроете
37 статью Конституции, пункт 3, и прочитайте то, что там написано. Я думаю, удивление, а также шокирование, которое вы получите, будет неизгладимым. Статья 37, часть 3. Каждый имеет право на труд в условиях, отвечающих требованиям безопасности и гигиены, за вознаграждение за труд, без какой бы то ни было дискриминации, и не ниже установленного федеральным законом минимального размера оплаты труда, а также право на защиту от безработицы. Смотрите, все достаточно лаконично. А теперь мы обращаемся к бумаге. А точнее о законе о минимальной оплате труда, где прописано достаточно четко то, что минимальный размер оплаты труда с 1 мая 2018 года составляет 11 163 рубля. А вот теперь подумайте, потому что это федеральный закон и федеральная норма, то есть она действует на всей территории Российской Федерации. Но, насколько я знаю, некоторые представители госаппарата, областные и тому подобное, получают намного ниже этой суммы. И в данном случае я понимаю то, что размер оплаты труда для каждого региона свой. Но, и здесь есть поправка, он может быть выше и устанавливается дополнительно, но не может быть ниже. Поймите, федеральная норма, она рассчитана на всю Россию. На всех ниже субъекты быть не может, больше быть может. Соответственно, если вы получаете 7 тысяч, 6 тысяч, 5 тысяч. 5 тысяч я не встречал, но, насколько я знаю, например, старший специалист ныне несуществующей паспортно-визовой службы в свое время получал официальный оклад 7300 рублей. Вы только вдумайтесь, 7300 рублей. Ну, плюс премии, конечно, там. Нет. Остальное премии не добивали. Нет. Все. Все. И сдохни. Ну, попытайся доползти до рабочего места. То есть тут даже на башмаки не хватит, ты их стопчешь же, и потом купить их будет не на что. А зачем? Им выдавалась форма. Все. Все. Тогда вопрос. Понимаете, тут все просто. Если нам назначают размер продовольственной корзины в размере 3500 рублей, то, соответственно, кстати, нету ничего смешного. Вы только вдумайтесь, в эти 3500 входит еще и одежда. Да ладно. Да ну на! Да ну. Да правда. К сожалению, то, соответственно, 7300 рублей является достаточно законной оплатой труда чиновничьего аппарата. И я полностью с этим согласен. Ну, ты понимаешь, у них походу так осталось же, как депутатов пересадить также. Кто-то ест мясо, а кто-то ест капусту. А Нет. в среднем мы едим голубцы. Нет, в данном случае, я думаю, расчет только на хлеб. Макарошки. Нет, макарошки очень дорого, хлеб. Хлеб. Притом не самого высокого качества, это, наверное, сорт первый. А на самом деле, если мы помним, была такая песенка, где там рецепт придумал повар. Немного крупы перловой, немножко дорожной пыли, солдат не умрет голодным. Так вот, чиновник в данном случае, видимо, тоже. Шикарно. Так, давайте тогда вернемся. Я сейчас просто немножко поясню эти нормативные акты. То есть регионы могут иметь свой муниципальный размер оплаты труда. Сделать его выше, но не ниже, как я еще уже говорил. У меня такой вопрос возникает, а почему они не делают выше? Почему делают? И я сейчас приведу пример. Например, Санкт-Петербург, где минимальный размер оплаты труда должен быть доведен работодателем до 17 тысяч. Но Это чиновникам. нет.
В данном случае простым рабочим. Простым рабочим. Есть определенные ограничения, о которых я сейчас точно так же скажу, но те предприятия, которые не отказались от рекомендованных размеров минимальных оплаты труда, они обязаны доводить зарплату своих работников до указанной суммы. В данном случае это 17 тысяч рублей. И неважно, уборщица ты или токарь. Но вообще, мне кажется, это вообще мизер. У нас кто-то присваивает результаты нашего с вами труда к себе. Да. И просто присвоение результатов труда идет. Притом даже не неравноценный обмен. То есть тебе позволяют банально дойти до работы, чтобы ты свое здоровье в первую очередь оставил там, и, соответственно, тебе даже не компенсируют. Со времен рабовладельческого строя ничего не изменилось. Нет, почему? Если ты помнишь, то в рабовладельческом строе как минимум заботились о своих рабах. Их как минимум кормили, одевали и заставляли мыться. Что-то как-то в последнее время на территории Российской Федерации не соблюдаются эти нормы. Даже эти. Ну, давайте продолжим. До 17 тысяч зарплата должна доводиться за счет различных доплат или просто денежной компенсации. А если это не производится, то данный работодатель будет наказан по статье 5.27 КоАП Российской Федерации за несоблюдение норм трудового законодательства. Но самое смешное в другом. То, что штраф для компании от 30 до 50 тысяч. Но, как мы знаем, у нас чаще всего это сводится именно к должностному преступлению или недосмотру. А вот здесь все становится намного смешнее. И этот штраф сразу же становится от 1000 до 5000. По факту я могу сказать, экономит больше. Ну, как ни странно. А если мы сейчас еще затронем то, что проверки должны проходиться планово, то, что рассматриваться они должны по заявлению и тому подобное, так как многие работники все-таки дорожат своим рабочим местом, уж какое бы оно ни было. Достаточно большое количество информации просто не доходит до контролирующих данный аспект органов. То есть та же самая трудовая инспекция. Потому что трудовая инспекция... Нет, хотя они помогали нам. Вот мы как раз с Алмаз АНТМ, у нас была ситуация в профсоюзе. И незаконное увольнение человека. Все стало на круги своя. Мы совместно, как говорится, помогли. Вопрос пока решен, проблема есть, мы ее решаем. Когда проблемы нет, а зачем решать? Нафига лучше не мешать. Ну, с другой стороны, да. Но также то, что было для меня удивительно, то есть для данной нормы точно так же чиновничьим аппаратом была придумана отговорка. То есть соблюдать вы должны. Вроде как и повышенную ставку вы должны соблюдать, но нет обязательств. То есть что сделано? Но если компания отказывается официально от соглашения об оплате труда по федеральной системе, то для нее действует только федеральная норма. То есть даже тут мы нашли лазейку. Ну, с этим беспределом мы будем бороться как профсоюз. Ну... У нас есть трудовой комитет. Наш Ренат выиграл. В Европейском суде по правам человека. Да, долго он играл, но он выиграл. И сейчас он занимается у нас трудовыми вопросами. Я думаю, один из гостей наш, Трудовой комитет профсоюза Союза СССР, Ренат. Я думаю, он как раз и прокомментирует. Да. И это положение тоже, и я думаю, с удовольствием вы пригласим его к нам в студию. Что-то прям вот... Если вам интересно, давайте голосовать. Если вам интересно приглашение к нам в студию Рената, председателя нашего комитета трудового, пишите в комментариях, оставляйте, говорится, ваши предложения о его участии, о участии Рената как председателя комитета у нас в программе.